Да, вверху посмотри. Да, вверх проходит. А теперь пойми. Стой, вверх сильно не забирай. Нормально. Я вообще его не забираю, я держу просто придерживаю. Ниже, ниже. Сейчас на вас выставите. Все, понимаешь? Отпустите. Нормально, нормально. Виктория, помогай. Ничего не будем сделать. Значит, погоди, давай сейчас это отработаем. Еще раз, туда носим и сюда кладем, да? Ставим сначала. Поставим на плату, потом кладем. Так оставим куда? Надо пенопласт туда подложить тогда. А у нас жесткая на плату? Есть еще. Надо еще. Мы уже так кладем, а потом Сейчас мы ставим перепуянно кладем, поднимаем, ставим на место. Поднимаете не там, в сторону, там вот направо. Можно так перепуянно, так, чтобы на него встало. Еще два года осталось, не вплотную, надо еще поднять. Если может быть состояние. Подвинем ногами. Так, значит, давай тогда, поехали. Давай. Давай, ты там, вот как ты, смысл там стоять? С торца надо заходить. Ты там не удержишь ничего, ты не помогаешь. Здесь ставишь поклон. Два трехмиллиона дайте на пасу, Приподними. Так что, вот так и наверх. Такая это как? Приподними. Так, теперь, значит, отсюда куда не подвинешь, она класть. Давай, зачем? Чтобы он был параллельно, чтобы его не поставить. Для этого не нужно кладем, идите сюда. Так, идите. Блин, нам угол не есть, давай, пойдем. Давай. Ну, пойдем. Давай. Так, теперь надо присутствие вставлять. И сюда, и даже цеплять, чтобы его понимать. Можно вообще без присутствия, да? Погодите. Представьте, пожалуйста. Так, да? Нет? Так, Город, ты там не стой лучше. С торца запрятать, потому что там надо будет брать. Годись. Давай с той стороны заходи. Да. Зачем выявить? Зачем нам посмотреть? Одновременно давай. Опускай, Леша. Пускай. Давай, пускай. Все, стоп, хватит у меня, не давите. Убирай. Пальцы убирай. Пошел. Там плотно внутри, а? Куда будет? Давай отодвинем немножко на нас. Саша, поможет тебе, а? Не пейте. Что делать? Ну, не пейте.
Герои. Какие герои? Наклейте. Ага. Наклейки. Пылесос, там ты будешь клеить просто. Давай. Стой. Осторожней. Стой, не поднимайся. Лёш, у тебя? Я не могу. Я не могу. Пальцы убирайте. Я говорю, не могу. Не видит, потому что... Потому что ты поднял высоко, и ты можешь... Сказать надо было, что... А нахрена ты сюда его? Куда он едет? Там же... Так, давай. Снимай туда. Артем, погоди. Останови, Александр. Не заживало? Да. Давай сразу на голову. Раз. Так, и... Пенопласта. Ну все, ровно. Теперь сюда на меня не. Оп, все. Теперь все, огонь. Нормально?